Всем привет, меня зовут Эдуард Кичигин, и сегодня я расскажу про такую японскую придумку. Это классная штука, японская ручка для каллиграфии, и как она помогает в скетчинге практическом. Она совмещает в себе много всяких интересных штук, и как я реализую их в своей графике, как это поможет вам, например, в ваших упражнениях графики, ну, упражнениях, вообще во всем этом творческом полезном процессе. Как она облегчает жизнь? Это любопытно. Сейчас расскажу. Ну а пока ставьте лайк, подписывайтесь на канал, тут много интересного и супер полезного. Тут немножко итальянского контекста, потому что у меня вот эта вот вся история, она выращена на итальянской культуре, на практике в итальянской студии и на выращивании проектов ландшафтных, архитектурных по всему миру. Это интересно. Так вот, ближе к теме. Вот такая штука, и что она может. У нее есть некоторые недостатки, есть достоинства, но сейчас как она работает, практически покажу. Вот, например, это мой рабочий скетчбук, вот он такой. И, например, это реальный проект, реальный уже сданный проект. И в нем много таких вот корявок. Когда я делаю, например, проектную историю, я условно эскизирую те идеи, которые могут прийти в мой проект. И вы видите сочетание штрихов таких супер тоненьких. Вот они. Такие прям корябки-корябки. Травинки, человечки, окна и прочие штуки. И когда вот это вот рисуешь быстро, этого рисуешь много, это нужно, чтобы тебе выглядело все хорошо, то встает такой вопрос. Понятное дело, тонкие штрихи мы можем делать вот таким образом. Но как делать широкие штрихи? И вот эта вот ручка для каллиграфии идеально работает в этом контексте, потому что она дает и широкий штрих, и тут же тонкий. Вот таким образом работает эта система. И, например, для того, чтобы показать интенсивные тени, я беру, вот так делаю, тык, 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 и все работает очень хорошо. То есть я одним и тем же инструментом поворачиваю его вот так. Могу делать и теневые области, и точное рисование. Это очень удобно. И, например, вот такие вот эскизы в такой моей обобщенной манере и использованием высветленных областей и затененных областей очень хорошо делаются этой ручкой. Еще лучше они делаются, конечно, пером, потому что тень получается супер интенсивная и вариативная, но вот как компромиссный инструмент, вот эта ручка для каллиграфии Parallel Pen очень хорошо работает в этой стилистике. Вот так она сразу же приносит туда объем, сразу же ощущение света и тени. И, например, вот с такими условными фигурами человечков я думал сделать такой небольшой проект патио. И для того, чтобы подчеркнуть некоторые моменты, мне нужно создать вот эти теневые области графичные. И вот эта вот ручка для каллиграфии, она как раз сразу же создает всю вот эту вот историю. Мне не нужно страдать, мне не нужно менять инструмент. И я получаю результат прямо здесь и сейчас. И это очень важно, потому что если я думаю, что мне для того, чтобы продолжить рисование, нужно сменить инструменты, это проблема, это проблема. Когда идет интенсивный творческий процесс и мозг работает на полную, мне нужно, чтобы моя рука была продолжением моей мысли, моего мозга. И я не хочу перекладывать, там, брать другой инструмент, там, еще что-нибудь делать. И поэтому вот эта штука, вот этот японский превосходный, ты фокусируйся, так, нет, вот, так удобней. Превосходный японский параллель пен, вот он такой, смотрите на него поближе, сейчас, надеюсь, на нем сфокусируется что-нибудь. Вот он, тык-тык. Он очень в этом помогает, потому что, с одной стороны, тончайшая грань, с другой очень широкая. И ширина этой грани, она, сейчас скажу, 3,8 мм. Вот у меня такой ширины. Это параллель пен, и у него зеленый маркер. Но на самом деле для моих задач он немного широкий. И я все жду, пока он сломается, а он уже сломался. Что произошло? И хочу его заменить на более узкий. Вот эта вот штучка накручивается на вот эту вот штучку, вот таким образом, и мы пишем. Потом вот эта штучка накручивается в эту штучку.
И вот здесь начинается первая проблема, потому что его невозможно положить, прикрепить к карману. Вот когда у меня была Ламия, с ней идеально. Я ее сую в карман, и она цепляется вот этой вот держалкой, и я точно знаю, что я не потеряю. Что делать вот с этой штукой, я не понимаю. Зачем мне вот это? Ну, понятно, чтобы оно не скатилось со стола, но это просто, это просто не очень удобно. Это первая проблема. То есть, почему не сделать было здесь такую цеплялку, чтобы я радостно в карман клал, и все было бы хорошо, не понимаю. И также у меня сломался и прошлый параллель-пен, потому что где-то он в сумке надавливается чуть-чуть. Ну, может, не чуть-чуть, может, сильно надавился. Может, я сел на него, не знаю. И ломается вот здесь вот эта штука. То есть сейчас она шатается. И скоро она сломается вся. Ну, в общем, вот, повод купить более маленький размер, что я, в общем-то, и хотел сделать. И это все, безусловно, не замена пера. Вот идеальный инструмент. Вот они, прекрасные. Вот это лучше всех. Так, вот так наводится, да. Вот это лучше всех. Это перо «Звездочка». Великолепное советское перо «Звездочка». Это я не помню какое, но оно более мягкое, и поэтому тоже иногда его использую. Вот это превосходный инструмент для графики. Потому что вариативное нажатие пера. И как у тебя пульсирует мысль, так вот этот вот пульс приходит на бумагу. Так, то, что ты не можешь сформулировать графически, а я не художник. Я не художник, мне не нужно быть художником. Мне нужно, чтобы инструмент радостно выполнял вот эти все мои странные штуки, которые рождаются в голове. И как-то их интерпретировал и выражал. И перо это может. Вот оно как прям напрямую отсюда на бумагу. Как у меня идет проект, так идет пульсация сюда, пульсация мысли. Не знаю, как объяснить, но эта магия происходит. Вот это сильно более механистичный инструмент. Он намного более жесткий, но он сохраняет еще вот эту вот идею того, что мысль идет сразу сюда. Он не супер оптимизирован, но уже не перо. Дальше следующие идут, конечно, ну, линеры. Сначала виндзоровский, потому что они превосходные. Потом попроще такие типа стабила. Вот такая вот линейка ценностей выстраивается. И это еще из плюсов. И еще один плюс, то, что его заправлять довольно легко. Смотрите, я раскручиваю его. И вот здесь есть такой картридж. Его можно просто вынять. Сейчас я буду осторожен, потому что он почти полный. Я недавно его заправил и с таким большим усилием вытаскивается. Японцы надежно делают, молодцы. И у этого картриджа довольно широкая вот эта вот часть. И туда можно просто залить чернила. Потому что, например, там другие, у которых вот эта часть узкая, то поверхностное натяжение чернил создает здесь пленку, и залить туда ничего нельзя. Вот здесь широкое, и оно позволяет наполнить картридж, просто заливая туда, не используя какие-нибудь там другие странные штуки. Вот за это я тоже ценю, потому что заправить, может быть, в любой там ситуации, где ты находишься, неизвестно, куда может забросить жизнь ландшафтного архитектора. Где ты будешь проектировать? Ты вообще даже не можешь представить себе, что это за место будет, или даже страна там, или что, не знаю. Ну, то есть это все должно не усложнять процесс. И вот, ну, параллель пен не усложняет. Есть недостатки, такие фейспалма уровня недостатки. Вот этот главный. То, что почему я не могу его прицепить никуда? Оно же будет теряться. Еще больше недостаток на самом деле. Смотрите, вот эта вот штука, она создана для того, наверное, я думаю, чтобы на наклонной поверхности это все не скатывалось. Так как у меня всегда скетчбук, я кладу эту радость сюда, и она, окей, не скатывается. Даже если под наклоном держу. Окей, она не скатилась, нет проблемы. Но
Что такое? О чем они думали? Я убираю этот колпачок, ну я же рисую. Я рисую. Рисую. И мне нужно положить на минутку, на секунду, и все. Короче, он поехал. И это постоянная проблема. Потому что я рисую, опять же, ну, в таких условиях, которые не предназначены для рисования. Это может быть любое место. И мне нужно, чтобы он у меня не терялся. А не теряется он только, если он закрыт. То есть они так мной манипулируют. Типа, ты порисовал, ты закрывай, а мне это не нужно. Я бы сам управлял этим процессом. Спасибо большое, блин. Ну, в общем, это то, что больше всего раздражает параллель Penny. Но остальное все прекрасно. Вот. Поэтому, как инструмент, это супер. Это прям супер. И в сочетании, вот такое вот классичное сочетание. У меня мой скетчбук, там сейчас вот такую страничку открою. Вот мой параллель Pen. Тыдын, тыдын, тыдын. И вот так выглядит вся эта история. Вот он повыше. И это Art Creation. Ну, кому интересно. Но я бы, наверное, лучше купил бы Canson большого размера. Не такой А4, а формата А3. Им можно кому-нибудь нерадивому по голове настучать. Это у меня сейчас прям немножко актуальная тема, поэтому я во втором видео это уже и проговариваю. В общем, если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Меня зовут Эдуард Кичигин. И вот, если хотите так научиться рисовать, то уроки по такому типу рисования у меня ссылка в шапке профиля. Это сервис Boosty. Подписка месячная 200 рублей и 400 рублей. Лучше подписывайтесь на 400. Там намного больше информации, и она более понятная. Более понятная. Больше разжевал того, что пережил и нашел. В общем, вот. Всем хорошего дня. Всем чао-чао. Меня зовут Эдуард Кичигин. Всем пока. Хорошей практики огня, блин.